Приветствую всех на своем канале. Приехал на смотровую площадку Ласпи. Вот такая есть гора Ласпи. Она в тумане вся. Цветет вишня, скорее всего вишня. Туннель удачи. Солнышко такая, видно, что комната очень там красиво. Это гора Кошка. Вот, Ласпи. Гостиница «Мечта». Вот. Такой вот снял. Вторую часть. Смотрите сегодня, завтра на YouTube. Подписывайтесь ВКонтакте и Яндекс.Дзене. Спасибо всем за внимание, всем удачи, подписывайтесь.